Дорогі мої співвітчизники, ми разом пережили непростий, але щасливий 2010 рік, і нам вдалося основне переламати ситуацію. Одягайся! Царем будеш! Положи валюту! Царя спасённого видеть желает! Радуется! Здравствуйте, царь! Очень приятно! Царь! Очень приятно, царь! Очень приятно! Здравствуйте, царь! Очень приятно! Царь! Очень приятно! Здравствуйте, царь! Очень приятно! Очень... Срок пребывания российской базы на территории Украины продлевается на 25 лет. Рая, парень! Да пусть забирает за здоровье, я-то думал. Вот. Да ты что, сукин сын, самозванец казённой земли распознал? Царь знает, что делает. Государство не обеднеет. Забирайте. Я всех поздравляю. Не царская у тебя физиономия. Кто это сказал? Я, я тебе поясню. Зайдешь до меня, окрем. Не люди каждый Поднимись. Мы не будем, как попередники, тишить и себя и обманывать людей, Порывненьем и с попередним провальным роком. Послушайте, товарищи. Маленький приговор. Хотелось бы, так сказать, в общих чертах понять, что ему нужно. Житого коммунального господарства доведено до полного занепота. Ой да. я Мы снова я, я начала его. Один экономист, даже ений, не в смозде дать ясный пример. Не задумывайся, что это Он сдорог, сложкой трептой. Вот премьер-министр стоит, я ему в очи сказал: Ты вот, к зенике ли мне удачи. ой ой я, Ой-ой! Даже попередники у нас для всего действительно есть команда профессионалов. Новоречна. Ты не молчи, как ты. Выше, Чего ж ты молчишь, сволочь? Ёлка. Сам ты ёлка. Тебе ж говорят, во. Если хотите знать, нам, царям, за вредность надо молоко бесплатно давать. Дякую за увагу.